Ну давай, Никита, говори что-нибудь теперь. Говори. Мама, скажи. Мама. Привет. Привет. Скажи, мы приготовили сюрприз для тебя. Мы приготовили. Громко-громко говори. Спасибо. Всем-всем привет, скажи. Всем-всем привет. Скажи, это мой дебют, скажи, на вообще в музыкальной сфере. Скажи, сейчас мы споем хорошую песню, скажи. Сейчас мы споем. Скажи, давай. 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 Скажи, мама, с днем рождения тебя, скажи. Давай, мама, с днем рождения. Мама, с днем рождения тебе. Ну, в общем, давай, кричи, ура. Ура! Все нормально. Ну все, мы начинаем как. А какой сегодня день? Тетя Юля. А как зовут нашу маму, Никита? Тетя Юля, ты что? Ну все, нам хана. Папа, я пошутил. Маму зовут Люба. Мы поздравляем тебя, мам. Мама, ты сись. Мы обещали тебе сюрприз. Ты, мама, сись. Мама, я люблю тебя. Мама, я тоже. С днем рождения, Любаша. А где тут Любаша? Ты самая красивая у нас. Самая. Тебе сегодня 26. Что, мама, уже старая? Нет, 26 это только начало. А мне 3 года. Сына, это еще мало. Желаем тебе счастья. Желаем. Желаем быть веселой и всегда красивой. И пусть мы немного непослушные, это все мы всегда будем с тобой. Да и мужики. Мама, зубная тетя к небату. Никита, мы про маму или про мою жену? Ты у нас единственная. Ты не пальма. Мама, ты пальма. А мы тогда два мандарина. Никит, подожди, на пальме же растут кокосы. Ты не лайся, лайся. А, ну ты уже взрослый. Ну что хотим сказать еще? Мама, ты супер. Мы уже долго варимся с тобою в одном супе. С днем рождения, мамуля. Поздравляем и всего самого-самого. Тебя желаем. Ну вот, в общем, все, Никит, давай, скажи. Дедуля, скажи, бабуля. Да. Бабуля, всем привет, скажи. Всем привет. Мама, с днем рождения. Мама, с днем рождения. Скажи, я теперь певец, скажи. Я теперь певец. Пипец. Все, нормально.